Дворники перестанут скрипеть и оставлять пропуски. Наносим очиститель. Насухо протираем. Устанавливаем стеклоочистители в сервисное положение. Обратите внимание, между резинками не должно быть грязи. Резинку дворника обрабатываем универсальным очистителем. И наносим силиконовую смазку на резинку дворника. И протираем. И повторяем со вторым стеклоочистителем. Теперь резинки дворников более эластичные. Дворники перестанут скрипеть и оставлять пропуски.